Le temps passe trop vite, demain au petit jour. Mon amour, on se quitte pour toujours. Pourtant ne sois pas triste quand tu penses à moi. Le temps de l'amour reviendra pour toi. Bonjour, salut mes chers amis. Je suis très heureux de vous saluer cette soirée. Давно не появлялся перед ваши светлые очи. Наконец-то возникла возможность лично сказать вам bonjour, de mon plein cœur, чистого сердца, после небольшого и в то же время большого перерыва, потому что, с одной стороны, я с вами не расставался, был аудиокурс французского языка 17 мгновений вашей французской весны. С другой стороны, лично не артикулировал, не показывал и не сопровождал вас с видеокартинкой, незаменимой для видеоканала «Реальный французский». Этот курс был необходим. 17 мгновений уже пронеслись, разумеется. Для многих этот курс стал фундаментальным источником правильного французского произношения. Если правильно закрепить звуки, то это вознаградит вас старицей как со стороны приятия французов, так и со стороны вашего взаимодействия с французским языком, мелодичным, красивым, достойным правильного звукового оформления в будущем, когда вы захотите усилить ваше знание французского языка, укрепить вашу почву французского звучания под ногами и сделать этот язык не просто туристическим, не просто для разговорника, а язык для настоящего общения, потому что это один из тех языков, который заслуживает сам по себе возможность его выучивания для коммуникации, а не просто для того, чтобы почувствовать себя более комфортно в туристической среде. Я предложил вам воспользоваться этим курсом, если в течение времени, когда он был выложен на YouTube, с самого начала вы не следовали за мной одновременно, это никогда не поздно сделать. Вы всегда сможете обратиться к каналу YouTube для того, чтобы продолжать движение вперед одновременно. И для того, чтобы интенсифицировать, то есть сделать более интерактивным наше с вами взаимодействие, я предлагаю собирать собирать информацию от вас непосредственно, мои дорогие подписчики, мои дорогие ученики, все те, кто не имеет прямого доступа к репетитору или хочет иметь просто реальный французский, а не французский, какой случается у людей, которые хотели бы все-таки, чтобы все говорили на одном языке, русском, вне зависимости от того, на каком языке мы будем говорить. На английском, русском, или на русском, английском, с точки зрения нашего произношения, на русском, французском, на русском, даже китайском. У меня была незнакомый, который выучил 500 китайских выражений и многократно их использовал. При этом китайцы смотрели на него удивленными глазами. Некоторые из них даже говорили с ним по-русски, чтобы его успокоить. Но его это не останавливало, он продолжал учить китайский разговорник. В общем, французский, конечно, не имеет тонов, в отличие от китайского языка, что окончательно французы цивилизованные нас не поняли, они нас поймут, когда мы будем говорить сломанным произношением, но мы будем стараться сделать его по-настоящему сильным, и для этого всегда в вашем распоряжении курс французский, упражнения в чтении по учебнику, который сейчас держу в руках, и многие из вас знают почему. Итак, раз в 2 месяца примерно, может быть чуть раньше, в зависимости от набора, я еще раз скажу об этом, о том, о чем говорил ранее в комментариях на канале. Я буду собирать ваши аудиозаписи в пределах 2, максимум 3 минут. Вы в процессе выполнения уроков, движения по урокам, упражнениям в чтении Попова и Казакова в этом учебнике неоднократно сталкивались со сложностями. Ну, разумеется, вы же изучаете язык, и как бы в каком формате вы его не изучали, в рамках упражнений в чтении случаются сложности, не поддающиеся, собственно, вам сходу, несмотря на то, что учебник задуман как сам учитель. Поэтому обращайтесь ко мне, и в этом смысле я появился не зря, для того, чтобы обеспечить максимально качественное посредничество между вами и французскими звуками. Извините за страшную поэтическую гиперболу. Итак, хочется поощрить вас еще раз, официально, теперь уже в видеоформате, не просто в текстовом комментарии, и что хочу слышать ваши голоса по-французски. Присылайте еще раз на мою почту, вы ее знаете, multipolaire@gmail.com. Вы можете присылать ваши аудиозаписи, равно как и вопросы. Можете оставлять их прямо на канале YouTube и в почтовом виде отправляйте тоже. Пожалуйста, взять добро пожаловать всем в этом направлении. Да, такой ваш преподаватель интернет-формата. Почему бы и нет? Главное, чтобы вы смогли двигаться благодаря моему взаимодействию с вами таким образом быстрее и дальше в изучении французского языка. Я, в общем, таким образом испытывал удовлетворение от того, что французский действительно овладевает русскими умами,
в хорошем смысле, в том, наверное, в котором говорил в свое время Гёте, сообщавший нам о том, что не мы овладеваем языком, а язык овладевает нами. Потому что чем больше языков мы знаем, тем большим человеком мы являемся. Хочется здесь уже процитировать нашего русского писателя-классика Чехова. Русский, говорящий по-французски, это quelque chose, это что-то. Очень хочется, чтобы как можно больше людей владели этим языком, тем более, что я знаю, что у моих отечественников, у вас, дорогие друзья, изучающие французский, такое желание есть, присутствует в большой мере. Итак, коротко, объявление вслух. Дорогие друзья, я собираюсь каждые 2 месяца примерно, может быть чуть раньше, может быть чуть позже, делать небольшие видео выступления, в котором буду поименным, то есть по псевдонимно, то есть речь идет об опоре на ваши псевдонимы для комментариев, говорить о том, какие у кого были ошибки, и таким образом помогать точечно, то есть конкретно, по лицам. Ну, мы не в школе, разумеется, что издевка, подтрунивание, разного рода сардонизма не будет иметь места. Я буду комментировать исключительно по существу. И это будет полезно всем, потому что лучше умнеть от чужих ошибок, чем глупеть от своих. Теперь уже я процитировал Шекспира, так что, в общем, германская сторона не осталась в моих цитатах сегодня вне внимания. Итак, я почему сказал это еще раз в видеоформате, хотя до этого многократно в каждом уроке курса французский язык, упражнение в чтении об этом написано, потому что к настоящему моменту, а сегодня уже le 1 мая, я имею только 2 аудио упражнения. Спасибо, Татьяна Глазунова, спасибо, Талочка78, Наталья, спасибо вам за то, что вы прислали ваши аудиозаписи, за то, что вы не постеснялись стать первопроходцами, потому что, может быть, не все еще понятно относительно, что нужно делать, сейчас я это все на всякий случай объясню, но вы молодцы, я думаю, что успех в этом смысле вы уже достигли, потому что я слышал, как вы читали, не знаю, как давно вы изучаете французский язык, но успехи есть, очевидно. Сейчас я вернусь к комментарию того, что вы зачитали, для того, чтобы показать, как я буду делать это в дальнейшем, но в любом случае призываю вас к доверию моей доброте, я не буду вас критиковать, не буду распекать как учительница начальных классов своих подопечных. Я помню ситуацию, когда моя учительница в школе, в 2 классе, когда я прочитал что-то стихотворение, не помню уже, дождь, пролетный дождь стучит, кажется, так заканчивалось. Надо посмотреть в ютубе, в смысле где-нибудь в просторах стихотворением авторства не сделал этого. Если, как там, пало ведром, по линейкам читал я с энтузиазмом стихотворения, на что она меня перебил, там написано было на самом деле в стихотворении по ведрам и по лейкам пролетный дождь стучит, а не по линейкам, конечно же. Прервав меня, учительница, обрадовавшись возможности отыграться на смешном ученике, сказала примерно следующее. Да уж, учительница вышла, посмотрите, и ученики высунули линеечки, и пролетный дождь стучит по этим линейкам. Значит, я густо покраснел. Разумеется, вводить в подобную краску вас не буду, тем более, что даже псевдоним это все-таки ваш собственный, но буду предельно конкретен, бескомпромиссен в области вашего произношения. По возможности тактично и мягко, чтобы не сдавать личность. Итак, дорогие друзья, присылайте мне ваши аудиозаписи, ваши вопросы и ваши сложности. По каким моментам вы их можете присылать мне? Не по последнему 16-му уроку обязательно, там, или по отдельному уроку, а просто из всех упражнений в чтении, или из всех фраз в учебнике Попова-Казакова. Может быть, это будут записи даже видеокурса «Читаем по-французски с нуля» или «Реальные французские чтения», урок 1-2, там 30 уроков тоже по учебнику. Призываю вас вернуться и прочитать, если есть сложности. Только те сложные места, сложные моменты, которые возникли у вас в процессе чтения, чтобы я озвучил, как это правильно делать, и мы с вами вместе двигались вперед. Итак, к сегодняшним моим ученикам. Я вас не видел лично, но я вас слышал, этого достаточно. Если я даже заснул в процессе видеозаписи и аудиоозвучки вашего чтения, я все равно проснусь и скажу, именно от того, что вы неправильно прочитали, такое случится, где нужно исправить. Французский в его идеальном формате в ушах у меня звучит как классическая, не знаю, там, соната Бетховена. Итак, 156-я страница упражнения в чтении. Татьяна Глазунова. Давайте коротко по вам. Спасибо, что прочитали все фразы, успели сделать за 3 минуты, это здорово. Звук этого урока, у нас 16-го урока, это звук «ü». Звук «ü», если верить хрестоматийному отображению информации, как делать этот звук в учебнике. Уклад губ языка для «ü» тот же, что и для «н». Но для того, чтобы произнести «ü», надо сильнее округлить губы. И как только голосовые связки начнут вибрировать, немедленно перейти к укладу следующего гласного. Это быстрое перемещение образует полугласный «ü». Согласные, стоящие перед «ü», имеют губной уклад.
Ну и правило чтения, когда же появляется там перед глаз, это хрестоматия, замечательно. Но мой метод состоит в следующем, и вы, наверное, уже поняли. Не надо транскрипции, не надо усложнять. Я знаю, что усложнять легче, а упрощать сложнее. Повторите за мной, просто повторяйте за мной. Смотрите в правила для опоры, но не делайте их особенностью. Иначе я себе просто представить не могу, как можно читать слово «роза». Хотя многие поначалу просто путают, что «с» между двумя гласными писать, что это как «з», а не «с». Значит, «рос», кляча, так бывает. Чтобы при этом еще думать о том, не просто, что «с» между двумя гласными «з», а о том, что она при этом еще это «з» стоит после «о», и тогда «о» у нас становится открытым там, или закрытым, понимаете, да? Копируйте меня, смотрите в правила для опоры, но не наоборот. Иначе мы погрязнем в многочисленных описаниях того, как следует читать с точки зрения учебника, написанного еще давным-давно в Советском Союзе. Между прочим, это ретроградный учебник, относящийся к далекому советскому прошлому, но упражнение с точки зрения подбора звуков здесь идеально. Жоржетта Александровна Писакова, озвучившая этот учебник, здорово озвучивает звуки, но, к сожалению, язык меняется, и оформление, сейчас уже звуковое оформление французского языка иное. Она носитель языка, но носитель смешанный. Давно жила в Советском Союзе, там просто так носителей не бывает. В общем, разумеется, что сложная судьба. Она говорит правильно каждый звук, но вместе получается не так, как хотелось бы, дорогие друзья. При всем уважении к преподавательнице, воспитавшей таких французов русского телевидения, как там Пушков и так далее. Дорогие друзья, извините, Татьяна, да, я же о вас. Люви, плюви, замечательно. Основная ваша проблема, это не торопитесь, когда вы будете записывать аудио в дальнейшем. У вас все великолепно получилось, просто блестяще. Только звук «ih» нужно сохранять, вот этот самый, который полагается уроком, во всех словах. И, видимо, от того, что вы заторопились, под конец этот звук пропал. Он всегда будет «ih» или всегда будет «ü», в зависимости от того, как расположена гласная, и не будет меняться на «у» никогда. В отличие от английского языка, если буква «a» там написано «а», да, бывает так, бывает сяк, особенно сяк, конечно, где-нибудь типа husband превращается, не husband, а husband, да, мы «ю» читаем как «а», у вас это есть, видимо, английский был первым. И вот французский язык предполагает всегда одинаковое прочтение, если вы научились уже что-то читать, что-то не читать в этом многобуквенном языке, уж, пожалуйста, следите за тем, чтобы это всегда было так. Итак, ситуация. Во-первых, ваши глухие согласные, давайте будут твердыми все-таки, да? Шум здесь у вас после пюи, depuis, брюи, брюи, не порюи, а брюи, брюи. Первое. Второе. Наиболее особенное. Следите за медленным проговариванием всех ваших слов. Для начала так. Фестина ленте. Торопись медленно. Чем медленнее, тем лучше. Вначале это так. Не надо сразу с места в карьер, в огромный разгон, в большом адронном коллайдере французских звуков. Уви, уви. Вот так вы должны читать. Да-да. Что, вы думаете, я испугаюсь? Cuivre, cuisine, puiser. Не надо читать, как на голосе России. Cuivre, cuisine, puiser, ruisseau, conduire, construire, suivre, tuer, buer, nuer, habituer. Так не нужно. Хотя бы не так, конечно, но в любом случае уви медленно, да, еще медленнее и еще медленнее. Потом наблюдаем скорость. Итак, «ü» первая, и она должна быть везде. Далее в словах седьмой строчки «recul», это «ü», да, она не «ку», не «recul». Дальше царапина, вы ее вообще не прочитали. «Gère sur», «gère sur». Там правило, да, если после «ж» стоит «y», она считается как «ж», в остальных случаях как «г», как в английском, собственно. «Gère sur», да, не «у». «Cerceau», смотрите на седьмую строчку. «Caduc». Susciter. Да, не су. Susciter. Succès. Ah, ça que c'est, accent, accusé. Turc. Не турк. Turc. Иначе получится совсем другое слово. Ну и так далее. То есть мюск. Да? Две «с» по-французски, стоящие рядом, читаются как кс, да, как в слове accusé. Обвинять, обнаруживать даже местами. Ну, токсин совсем не Тоскана, а Тоскана это не токсан. Не так токсан, а тоскан. А здесь токсан, акселерей. Так, что у вас еще? Двойные, вообще согласные, любые должны у вас звучать звонко. Люэт, рюэль, четвертая строчка, шестое слово. Экюэль, нанюэль, анюэль, л.
Музыка с силой, отталкиваясь от верхнего неба. Continuel. Ну и опять возвращаемся чуть пораньше к этим же согласным. Третья строчка, следите. Да, Татьяна. Ruade. Suave. Dualisme. Не з. Dualisme. Ruant. Tuant. Научитесь говорить ру, кстати, все. Пожалуйста, иначе рыжая русская вам придется сказать одинаково. Ну попробуйте, смотрите. Une rousse. Rousse, что ли, получится? Правильно, рыжая русская, по-французски будет une russe, rousse. Рыжая rousse, рыжий ру, а русский будет rue. Ну, то же самое, да? Июнь же, дорогие друзья, Татьяна. Juin, не жу, и не н, не говорите, это носовая. Juin. В общем, потверже все гласные, согласные точнее, да? Брюи, еще раз к этому. Если что-то забыл, если что-то не пометился в процессе вашего чтения, то прочитайте еще раз или напишите, я что-то, возможно, откомментирую, а остальное оставьте до следующего видео. В этом видео еще вернуться и сделаю это прямо сейчас к талочке 78. Великолепно! Наталья, ну вы же поете. Ну, на французском языке Григорий Ля Маршаль замечательно, просто все великолепно. Песня «Нам строить и жить помогает», так результатом отлично идет, это просто браво и les applaudissements. Вне зависимости от исполнителя. В общем, Григорий просто великолепен, на самом деле. Я слушаю многократно, восхищаюсь им. В общем, я не очень часто пребываю в фан-клубах, разумеется, скорее наоборот. Но то, что вам так помогло, замечательно, что произношение великолепное. Талочка 78 наглядный пример, образец того, как песня помогает строить французские звуки. А может, хитрый стоматолог, вы выбрали что-то такое, что хорошо звучит, на что у вас хорошо получается. Шучу, конечно. Скорее всего, речь идет о выбранных проблемных местах, разумеется. Ну, итак, что тут? Читали 15-й урок на 143-й странице, 6-й пункт. Кои аури. Да. Вы делаете enchaînement, то есть связку верхнюю все время. Вы слово réussi вы сливаете практически воедино. Нет разницы между ры и о. Да, ры-о, ры-о, ры-о. Вот так надо делать. И не спешите. Ры-о-сей, ры-о-сей. Envahir, rehausser. Про вас французы бы сказали, кстати, что вы roulez trop. Roulez, это слишком сильно раскатываете. Вот это. Не надо делать слово муэр. Вот это вот не надо делать. Хотя это замечательно, но в принципе с таким акцентом вы будете похожи на девушку близ Тулузы. Там, в общем, ближе к Испании на конце тянется. Кстати, Папога и Жоржета тоже на конце тянут, не понятно зачем. Regarde, они читают в урок. Я тут послушал, мне понравился, я удивился в который раз. Зачем это на конце тянуть, в общем. Ну, видимо, к Испании ближе они были. Expulsion, да, ну все хорошо. Дальше просто идеально. То есть 7-я строчка, ну что, комментировать особо нечего. Французы бы аплодировали стоя. 8-я. И 8-я тоже все замечательно, кроме слова недоверие. Почему-то у вас в слове разруха, ну то есть провалы, там, я знаю, недостаток, у вас слово недоверие вылезло. Не défiance, а défaillance. Ну, здесь я понял, что слово-то у вас не зря здесь появилось. Видимо, много раз вы слышали, читали и занимались французским, видимо, давно, вероятно, предполагаю. И поэтому слово появилось вместо défaillance. И очень этому рад. Видите, как регулярно знаете французским, по принципу Черчилля, неудача, не фатальный успех, не окончательно, все, что имеет значение, мужество продолжать, со временем в любом случае результат будет очень хороший. На самом деле, при возможности можете какое-то время, все мы услышим, как толочка говорит по-французски на YouTube. Так, bouillonnement, deuil, fauteuil, все... вот момент ваш. Нашел, прикопался, да? Преподаватель они же к столбу прикопать. Во-первых, N. В слове понимание, доступно для понимания, compréhensible. Я вас не задерживаю, да? Вы как-то, наверное, уже устали от моих долгих комментариев. Ну, ладно, в следующий раз я уже навострюсь и буду покороче. Compréhensible. Понимаемый, да? Не кон и не ком. Здесь нет этого, на самом деле. Если уж говорить о невозможности произнесения носовой, я не верю в то, что вы можете не уметь, кто бы то ни был. Мои дорогие подписчики и слушатели, зрители, не произнесете какой-нибудь носовой звук. Все можно. Даже исправить можно, если хотите. Здесь, если не смогли бы, то N была бы. На самом деле, если бы не подалась носовая, то N скорее. Да? Compréhensible, никак не com. Как в слове, каких угодно слов. Compréhensible. Первое. Ну и убирайте все невозможные там. Manger, danser, да, не dan, man.
По поводу звука, у вас здесь отметил звук на конце. Ну, в России у нас часто такие звуки. В наших русских словах монтер, шофер, это все французские, все, что на ёр почти всегда. И, в общем, может, это отразился. Внешний. Extérieur. Смотрите, за губами. Талочка. Extérieur. Extérieur. Вот такое вот смыкание губ выводит нас в правильный звук. Но в основном все идеально, что 8-я строчка подтвердила это. Вы читаете ее хорошо, очень хорошо. Deuil, fauteuil, feuille, tilleul, filleul, artilleur, tailleur, sillon, soleil, conseil. Ну, défaillance понятно, и bouillonnement. Великолепно. Жду ваших аудио. Ну, первый проход получили солидный обширный материал для осмысления. Я долго вас, Татьяна Глазунова, Талочка 78, комментировал в этом видеоуроке, для того, чтобы всех таким образом простимулировать, проявлять смелость. Ну и таким образом получили должную награду. Надеюсь, если в общем, вам понравилось и понятно стало все, что я имел в виду, как можно исправиться, улучшиться, за то, что вы проявили подобную смелость и первыми отправили ваши аудиозаписи. Итак, в рамках аудиокурса, который был с картинками на YouTube по упражнениям в чтении по 16 урокам Попова и Казакова, или же в формате французский, читаем французский с нуля, который был 12 апреля запущен в День космонавтики в прошлом году, вы можете послать мне аудиозаписи, я их прокомментирую, коротко, постараюсь съемка, может, я что-нибудь просценарирую, и видео перестанет носителем традиционно долгий характер. Merci pour votre patience, je vous souhaite une très bonne chance, et à tout à l'heure. Apprenez le français. Утро красит нежным светом стены древнего Кремля. Просыпается с рассветом вся советская земля. Холодок бежит за ворот, шум на улицах.